был знаком еще в Самарканде. На одной свадьбе, это, может быть, Сара Бабаевна тоже была, я не помню, я тогда не видел. Но тогда я видел Якуба Сапсанова, я так тогда знал. Я еще студентом пел его песню «Бадильбан» на Хлопковом поле. Вы понимаете, о нем очень много можно говорить. Это что? Я счастлив, что для своей книги он выбрал мое стихотворение «Америка» как эпиграф. И гимн Бухарского еврейского конгресса. И Хелака был очень простой, скромный, милый человек. Он был очень ранимый. Все творческие люди, те, которые особенно связаны с поэзией, с музыкой, они очень легко ранимые. Это был по-своему скромнейший. Он так себя вел. Мамбори одам мамектам ки хелака чуйли одами кои мату хелакритон. Он говорит, пештарой, вам мы пытаем, что я хелака, гуно не говорит, куда рахмат кле хелака, шмо пештарой, шмо кле, хана мне кадру пешт бедром дар. Мана хамы хел одами аджаи, хамы хел одами дилешон соф, хамы хел одами очу, ван не бедома. Я, например, горжусь, что я был знаком с Юдаковым в 1952 году у Гаврила Булакандова, народного артиста Узбекистана. Это чисто случайно. Я оказался там благодаря Рашидака Булакандову. Я счастлив, что был так близко знаком с Юдаком Сапсановым. Это великий музыкант, великий композитор. Я его очень любил. Я нет недели, чтобы что-то я не поставил, не послушал из его произведений. Я каждый раз, когда ему говорил, он радовался. Вы понимаете, это приятно творческому человеку. Вы знаете, у артистов, музыкантов, композиторов, поэтов есть, если вы обратили внимание, такая традиция. Когда умирает творческий человек, его провожают аплодисментами. Я решил сегодня прочесть стихотворение о Ансозе Машу. Азини Дустона, Базодрузи, Бастакор и Хель Сапсанов, Бахши Дашу. Мана Хосе Бакуэр, Бадалбаев, Бадилбара Охангашба, Мана Амишера Фундадор. همیشه ارمانم محترم رفیقی بستکارم صاحب هنری با اقتدارم شدی صاحبی هفتاد بهار هم عمری موشه با تو آرزو دارم زی صنعتت من با افتخارم در یک قطار با سلیمان من است آهنگهای تو شیرین و دلچسب خوشدار به تو نازنین قدر است سرودهایت معقولند به هر کس چون ناله بلبل به گل فارم
هم تو یک مباد بکم کرینی فرزندی بخلق خود یقینی بر عهد و وفایت تو متینی اصلا روزی بد را تو نبینی از پروردگار امیدوارم آهنگهایت شیرین و رنگ برنگ است دلت در حیات جدا تنگ است وجدانت حلال و دور از جنگ است فکر تو فقط شیرین آهنگ است کامرانی به تو آرزو دارم دل چسبن همه سرودهایت خارم است به گوش آهنگ نوایت با شوق کلام خلق می سراید هیچ پس نشود صوت و صدایت چون که من زبور دوست می دارم سلامت باشید.